хороший сигнал. Копнул его. Смотрите, есть первая на сегодня монета. Друзья, залез вот такие вот хащи. Ну, конечно, хожена, перехожена. Вырыл вот такую вот ямищу. Пришлось и корни рубать. Коп в лесу, это не коп в полях. Но, тем не менее, все было не зря. И результат такие есть. Смотрите, друзья. Добрый день, друзья! Приветствую всех на своем канале о пошуках пригод. Копаю я сегодня вот таком вот чудесном лесу на картах Шуберта. Тут где-то в этих районах была корчма. Но я иллюзии не питаю, что я тут первый, она не битая. По-любому место выбито, это не поле, где все пашется, переворачивается. И находки в любом случае будут. Но тем не менее, покружимся, поищем. Не знаю, буду ли копать онлайн или не буду. Трава, но не очень комфортно. Но в любом случае, если будут хорошие сигналы, буду вам обязательно показывать. Копаю я, как всегда, с Nocta Score 3. Мой незаменимый помощник. Ну, в общем, друзья, ходим, ищем, занимаемся любимым делом. Будут хорошие сигналы, обязательно буду показывать. Друзья, так и Хожу, кружусь тут между деревьев, местами трава мешает, местами вот как здесь ходить довольно таки комфортно. Вот такое классное место. Ну, поймал хороший сигнал, копнул его. Смотрите, есть первая на сегодня монета. Это двушка времен Николая II. 1908 год. Ну, вот как бы первое подтверждение, что что-то здесь все-таки было. Корчма, не корчма. Ну, люди ходили, что-то теряли, друзья. Ищем дальше. Будут хорошие сигналы, буду включаться. А вы уже можете ставить лайк. Друзья, ну, где-то вот там мы с вами копнули двушку. Был еще глубокий сигнал. Выкопал. В этот раз попалась нам с вами вот такая вот гильза. Ну, я в гильзах не особо специалист. Но как по мне, это что-то не современное, а что-то старое. Как находка не супер-пупер, но тем не менее показывает, что здесь все-таки что-то было. Копаем, друзья, дальше. Надеемся на более интересные находки. Друзья, так и хожу, тут так и кручусь. Сигналов мало, но попадаются. Вот такое вот красивое место. Тут вот такой водоемщик. Как раз то, что надо для корчмы. Ну, тут под вот этим большим деревом попался сигнал. Я его выкопал. Смотрите, какая штука. Звенело вообще классно. Что это, я не знаю. Но очень похоже на какую-то хуторщину. Вот такие вот, друзья, у нас сегодня дела копаем дальше, надеемся, будет что-то более интересное. Друзья, так и хожу я, перешел я на другую сторону дороги. Ну и даже вот на противопожарной полосе попадается слегка керамика. Поэтому ну, место, в принципе, плюс-минус я локализовал нормально. Ну, решился пройти по противопожарке. Вот смотрите, есть довольно-таки классный сигнал. ВДИ где-то 30. Давайте копнем с вами вместе его. Сигналов, конечно, не так много, как хотелось бы. Но имеем то, что имеем. Где-то выкопали. Давайте возьмем пин. Поищем пином. Ух ты, друзья. По-моему, с вами копнули крестик. И он серебряный. Жалюшка сломана. Но находка радует, конечно. Попробую рассмотреть пробу. Друзья, 84-я проба, да. Царское серебро. Но такой коп мне нравится уже все больше и больше. Будем надеяться, что находка не последняя. Копаем дальше, будут сигналы. Обязательно буду включаться, буду показывать. Если будут еще подобные сигналы, ну, возможно, включусь копнем с вами онлайн. Друзья, залез вот такие вот хащи. Ну, конечно, хожено, на перехожено, много незарытых ямок. Друзья, зарывайте все время ямки. Это свинство, но ну, выкопали. Раз ногой провели, лопатой трамбанули и нормально. И нету ни, никому, нету ни у кого к вам никаких претензий. Но включился не потому. Мы и так знаем с вами, что есть комрады не очень хорошие. Выловил вот такой сигнал. Сейчас, секунду. не бог весь что но лучше чем вообще ничего сейчас попробуем с вами его выкопать найти если сразу не получится может выключусь выкопаю включусь потому что сами видите тут корни не очень комфортно конечно друзья копать это не дискованное поле но тем не менее попробую. Сейчас, если не получится, если не выкопали, выключусь, выкопаю, потом включусь, вам покажу. Нет, друзья, сигнал где-то глубже. Сейчас я его постараюсь выкопать и включусь, вам покажу, чтобы там не было. Друзья, включился, вырыл вот такую вот ямищу. Пришлось и корни рубать. Коп в лесу, это не коп в полях. Но тем не менее, все было не зря. И результат такие есть. Смотрите, друзья, выпала нам с вами монета. Я еще ее и не смотрел. Монета не маленькая. Друзья, ну, двушка, капуста, приятная находка. Большая монета. Такие мы с вами на корчме. Песчаный приятный сохран. Сейчас скажу год, друзья. 1811 год. Лес радует. Есть немного монет. Есть серебряный крестик. Друзья, копаем дальше. Будут хорошие сигналы. Обязательно включусь обязательно вам покажу. Друзья, так и хожу. Сигнала много, но в основном все чернина. Вот там мы с вами нашли двушку Александра Первого. И тут вот был сигнал, сигнал был спорный. Не стал его копать онлайн, выкопал и понял, почему он был спорный. Сразу нашел вот кусок какой-то железной или чугунной посуды. И следом Выскочила еще одна двушка, тоже Александра Первого. Сохран немножко похуже у нее, 1814 год. Но тем не менее, вот видите, результат работает, хоть в полях, хоть в лесу. Если ходить потихоньку, не спешите, вслушиваться в каждый сигнал, ну какие-то находки все равно найти можно. Такой, друзья, чудесный лес, солнце спряталось, не жарко. И комара, как, ни странно, нет. В общем, копаем дальше. Будут хорошие сигналы. Обязательно буду включаться и вам показывать. Друзья, давно не включался. Хожу, наверное, минут 40. Там мы с вами нашли две двушки Александра Первого. Больше сигналов хороших не было. Было там пару пробок, но не стала вам их показывать. И тут невысокая и довольно четкий сигнал, глубокий. С такой вот ямы выпала мне вот такая вот штучка, друзья. Написан, написано лево. Нарисован вроде как лев. Какая-то подвесочка, друзья. Ну, если честно, я не знаю, что это. Может, знаете вы, пишите в комментариях. Будет интересно узнать. Вот ну, такая вот прикольная штучка. Довольно-таки бодром в сохране. Ну что же, друзья, копаем дальше. Надеюсь, находки еще будут. Я обязательно их вам буду показывать. Хороший коп. Мне нравится. Друзья, наш коп продолжается. Был сигнал такой, ну, не, не царской монеты. Копнул, выпала находка. Ну, честно, ну, не ожидал я тут такую штуку найти. Смотрите, попалась нам пуговица немецкая. Гансовская пуга. На месте корчмы. Видно, немцы тоже во время войны любили прибухнуть. Ну, такая, друзья, находка. Копаем дальше. Надеюсь, сигналы еще будут. Обязательно вам их буду показывать. Друзья, ну тут мы с вами копнули пугу немецкую. Смотрите, ямку я зарыл. И тут вот низкий сигнал, смотрите, выпадает нам еще монета. похоже, это 15 копеек рамочник. Вот, к сожалению, не видно. Но, тем не менее, интересно. Немецкие пуговицы. Ранние советы, корчма. Вот такой он иногда непредсказуемый коп. Копаем дальше, друзья. Друзья, ну, прозвонил я Ям Пином. Смотрите, есть еще одна монета. Тоже 15 копеек. Рамочник СССР. Похоже, мы с вами нашли клад Серуна. Тем не менее, находки попадаются. Это радует, друзья. Ложим ее в хабарницу. Хабарница у нас уже наполнено немного, уже приятно. Копаем дальше, сейчас поищу, может тут еще что-то будет. Если будут еще монеты, обязательно вам покажу. Друзья, ну потихоньку иду к машине. Время для копа у меня понемногу заканчивается. Вот зашел такой молоднячок вдоль старой дороги. Был довольно-таки неплохой сигнал, где-то выкопался. смотрите. Вот такая попалась находка. Двуглавая курица. 5 рублей. Друзья, снова я включился. Иду тут по этому молоднячку вдоль дороги. Был довольно-таки неплохой сигнал. Смотрите, что нам попалось. Выпал нам вот такой крестик оловянистая бронза. Ну, наверное, оловянистый, да, он, скорее всего. Но, к сожалению, он сломанный. Где-то на одном из предыдущих копов мне попадалась так, точно такая же находка, только ну, мы копнули с вами нижнюю часть, в этот раз попалась верхняя. Но это не один и тот же крестик, потому что эти места друг от друга находятся где-то на расстоянии 20 километров. Ну, жаль, конечно, что сломанный. Ну, Сохран находок не выбирают. Копаем дальше, друзья. Такие вот, смотрите, красивенные елочки. Но грибов сегодня что-то мне не попадалось. Копаем дальше. Друзья, смотрите, какая красота! Лес, воздух. Очень классная природа. На сегодня наш коп уже кончился. Решил я снять обзор находок. Вот такой вот красивой локации. Находки сегодня были. Практически все я вам показывал. Да, практически все, да, все, все и показывал. Ну, как бы немного, бывало и лучше, но тем не менее, находки есть, и это радует. Смотрите, вот такая вот красота. Находки я разложил, порадовал серебряный крестик. Двушки Александровские. Вот это вот подвесочка какая-то интересная. Огорчил а вот этот крестик сломанный. Вот это что за вещь? Я так и не знаю. Может вы подскажете. Может где-то в гугле поищу. Ну, такие друзья находки. Такие вот места. А вас прошу подписаться. Поддержать видео лайком. Поделиться с друзьями. До скорых встреч, друзья. Обязательно буду где-то копать, буду вам показывать. Всего хорошего!